Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Марта Таро. Предлагаю вашему вниманию экспресс-расклад. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Что врывается в вашу жизнь? Для заказа личного расклада пишите мне в директ, а сейчас выбирайте один из 4 вариантов и листайте карусель. Первый вариант. У вас на пороге принятие важного решения и разрешение ситуации, которая была связана с личными отношениями. Вы будете для себя понимать, куда вам двигаться и как двигаться для создания именно гармоничных и счастливых отношений. Кто-то перейдет на другой уровень и станет общаться по-другому, кто-то примет решение разорвать отношения, чтобы и найти себе именно счастливый путь. Второй вариант. У вас на пороге выход из ограничений. Возможно, выход из комфортного образа жизни, но это принесет вам успех в финансовом благополучии. Это может быть как карьерный рост, возможно, это как смена работы, либо смена должности на работе, но вы сможете реализовываться больше, получать больше, и вы поймете, что это шанс ваш, который нельзя упустить. Третий вариант. У вас на пороге действия, которые изменят вашу жизнь, к которым вы уже давно созрели из-за того, что на вас навалилось очень много. Вы сможете себя разгрузить какими-то определенными обязанностями и принять для себя решение, куда двигаться именно дальше, что будет вести вас к новым проектам, к новым реализациям. Это связано либо с работой, либо это с близкими людьми, но вам покажет именно то, что вы созрели к тому, чтобы двигаться именно туда, куда вы хотите и вам нравится. Четвертый вариант. У вас на пороге получение успеха в личной жизни. Если вы находитесь в отношениях, ваш мужчина проявится к вам с должным уважением, с ценностью, и у вас вспыхнут заново новые эмоции. Если вы свободны, то мужчина завоюет вас таким образом, что вы этого даже не ожидали. Это будет любовь с первого взгляда. У некоторых на пороге именно свадьба, обретение нового статуса отношений.